Решалась в школе шляхетных девчаток, а точнее интересы и захопление юных учениц. Розбиратися с этим скупчением творчества и фантазии будем на уроке психологии. Меня зовут Виктория Александровна, я, псих... я психолог. Сначала мы с вами немножко пообщаемся о том, вообще, чем вы увлекаетесь. Вот, и сделаем это в игровой форме. Для чего? Я на самом деле верю в то, что э, у каждого из вас да есть какое-то увлечение. И это увлечение, оно очень ценно для вас. Оно дарит вам радость, да, дает возможность найти друзей, э, дает возможность кому-то при, э, принести радость, да, не только себе, там, удивить кого-то, показать свои умения, свои таланты, как-то проявиться, да, быть уважаемым. Я занимаюсь художественной гимнастикой и очень люблю рисовать и танцевать. Я рисую там, пока смотрят рисую, Фонарики всякие рисую, как вот на показ мод горят. Там потом девушка рисует, которая по подиуму идет. Я занимаюсь гимнастикой уже два года. Сегодня мы с вами так весело, э, я надеюсь, поиграем. Вот, сейчас я тут перемешаю такие значочки. Мы сейчас с вами объединимся в пары. Настя и Нина, вы здесь, так? Давай. Значит, вы вы здесь. Распределяйтесь так, чтобы вы друг другу не мешали. Теперь вам нужно в паре, вам нужно в паре обсудить, что, чем вы увлекаетесь и найти общее увлечение одно, которое вам обоим обеим очень нравится. пара должна изготовить да нарисовать зна значок нет. который бы отображал ваше увлечение какой-то символ придумать мы Разрезали пополам фигурки, размешали, и у кого попалась одна фигурка, мы выбирали совместные занятия, а потом мы эмблемы рисовали. Когда мы делали значки с моей подругой, мы узнали больше о, о друг друге. Мои подруги очень любят гимнастику, пение очень любят полимерную глину и довольно-таки занятия очень хорошие я предложила детям поговорить об увлечениях и поближе за счет этого поближе познакомиться. Это дало возможность детям пообщаться в такой неформальной атмосфере, вот, дало возможность узнать друг друга ближе, открыть друг другу свои увлечения. Мне очень понравилось работать в команде, и мне очень нравится работать с моими подругами. Это очень весело. Были такие для меня открытия, например, что дети в таком возрасте фотографии увлекаются. Это очень интересно. Ну, вот как мы с Кариной создали нашу эмблему, придумали сами, разрисовали, вырезали. Наша эмблема обозначает художественную гимнастику и танцы. И когда детки делают эти эмблемы каждого увлечения, это вовлекает в процесс творчества и делает еще более ценным их творческий продукт. Мы, конечно, не успели все значки сделать, потому что мы их э, большие сделали и красивые. Но мы сделали э, хоть несколько штук, но все равно всем понравилось и все их разобрали. Мы с вами друг друга поближе узнали, и теперь мы можем отправиться учиться делать торт, торт. торт. и его украшать. Ура! Торт. приветствовать вас у себя на кухне. Вот. И сегодня я хотела бы вам предложить испечь со мной торт. Мы начнем с того, что мы добавим сметану. Полтора стакана сметаны нам нужно. Этот торт называется сметанник. У него очень мало ингредиентов, но на самом деле он очень-очень вкусный. Дальше мы добавляем сюда полтора стакана сахара. пока мы делаем тут, я хотела бы, чтобы каждая из вас задала себе вопрос о том, а что для вас ваше увлечение, что оно вам помогает в жизни. Может быть, находить новых друзей. Или же также дарить радость уже существующим друзьям. И чтобы у нас тесто было пышным, нам нужно добавить чайную ложку соды. І е, погасити її уксусом. Тож уважно запам'ятовуйте, а ще краще записуйте: додаємо дві склянки борошна, але його варто просіяти через сито, так випічка буде пишнішою. Давайте найдем ответ на вопрос. Можно как-то расширить свое увлечение, сделать его каким-то своим собственным? Ну, например, да, вот я люблю очень выпекать, да, торты. Как я могу здесь экспериментировать, да, как я могу что-то придумать, может быть, новое, вот, быть, быть интересной. И также в вашем увлечение, может кто-то танцует или поет. Что вы можете здесь сделать нового? А тем часом мы интенсивно размешиваем наше тесто. Щоб торт вийшов оригінальним, ми зробимо його кольоровим. Для цього ділимо тісто на дві частини. В одну з них додаємо 3-4 чайних ложки какао, яке теж посіємо через сито, щоб максимально досягти однорідності. Після цього необхідно ретельно змастити маслом форму, в якій будемо випікати наші коржі і присипати борошном. Це потрібно для того, аби вони не пригорали. ставити тісто в духовку на 30-40 хвилин. Для крема нам нужен стакан сметани здесь і стакан сахару. Знову все змішуємо і збиваємо до однорідної маси. Це нужно будет делать где-то минут 5 точно. Зараз будемо готувати шоколадну помадку. Вона нам подобається для украшення нашого торта. Для цього змішуємо 3 столові ложки цукру, стільки ж какао і молока. Потім цю суміш ставимо на вогонь і обережно помішуємо, щоб вона не пригорала до стінок. Після того, як суміш перетвориться в однорідну масу, додаємо до неї 30 грам масла, щоб смак нашої помадки став ще насиченішим, а вигляд ще красивішим. А тим часом доспів і наш перший корж. Ми беремо чистку так Отак І Якщо у нас тесто не прилипає, значить корж готовий. За тим же принципом готуємо інший корж. Обидва их розрізаємо на две частини, складаємо и перемазуємо кремом. А що у нас вийшло, дивимося далі. Я вам предлагаю приступить к украшению этого торта. Попробуйте максимально учесть интересы каждого из вас в команде, чтобы каждый был услышан. Ну що ж, дівчатка дійсно були захоплені сьогодні з головою. Кожен зміг проявити свою індивідуальність, оригінальність і творчість. А недооцінювати чи переоцінювати такі якості свого характеру не варто про все це учениці і поговорять за дружнім чаюванням.